Сьогодні ми з вами знаходимося на знаному підприємстві біля калуша, фірма Даноша, це українсько татське спільне підприємство. Сьогодні ми проведемо демонстрацію, презентацію трьох торгових марок. Це німецькі торгові марки Бош. Вдалені ви бачите, столи перед вами Пауер». Це Німеччина і продукція Штарк. Бош професійний і побутовий буде демонструватися. Фірму Штарк, як ви вже знаєте, знана в Україні це фірма для домашнього. І е, побутового майстра інструменту. І це, це є професійний ручний інструмент для е, якісного, якісної обробки металу, дерева на виробництві, так і вдома. Альфа, яка е, організовує е, це міроприємство, в 91-му році. 25 років, 25 років років цьому році буде святкувати. Головне підприємство компанія Альтез Карпати, з якою безпосередньо працюєте до Івано-Франківську, 22 років експортуна і працює на ринку електроінструментів. Сергій Мальков, технічний спеціаліст компанії «Бош», буде демонструвати вам все, що стосується електроінструменту «Бош» і розхідних матеріалів. Також ми сьогодні маємо представлену... Ексклюзивну продукцію компанії Альце, демонстрацію ручного інструменту і розхідних матеріалів компанії SR Power. Бренд-менеджер компанії Наталія Ковенко буде демонструвати вам продукцію СР. Також ми будемо наступний ексклюзивний бренд, який у нас представлений компанією Альце, це бренд Штар. Євген Доник буде демонструвати, Виробляємо, самі виробляємо, випускаємо продукцію і реалізовуємо на ринку електроінструменту. Демократія буде наступним чином. Ми будемо голосувати, ви будете задавати питання. У нас принцип такий. Ми не хочемо просто вам розказати. Ви працюєте, приносили задоволення, ми розуміли, що ми вам продаємо і ми спокійною душею спимо, що ми вам продали нормальне обладнання. Таким чином, і починаємо нашу роботу. Э, компания Бренд Stark это является эксклюзивным брендом компании Альцеста. Этот бренд разрабатывался специально немецкими инженерами. И первый его э, как бы, продукт первый был выпущен в Германии. Э, потом это был как бы, ну, немецкий продукт, и он был достаточно дорогим для нашего для украинского рынка. И поэтому приняли решение сделать его более доступным к обычному нормальному покупателю, к конечному потребителю. Заводы находятся как в Германии, так находятся в Азии, в Таиланде, в Корее, есть заводы в Китае, но э, все вы знаете, что Китай Китаю рознь, да, то есть есть китайцы, которые делают там кустарные какие-то вещи, там сидит там китайцы, что-то там э, клепает, а есть заводы, которые действительно качественные, потому что Китай делают популярные телефоны, iPhone и Mercedes делают так же самое, вот, поэтому... Тут все зависит от того, насколько бренд, насколько компания, сама представители бренда относятся к производству тот же Bosch, да, там, там Makita или Metabo, но это и не дешевый тоже бренд, да? то есть здесь сочетание какого-то вот оптимальной середины, то есть сочетание качества и доступной цены. И вот сейчас немножко расскажу вам по особенностям, по качествам, по преимуществам конкретно вот этой продукции под брендом Штат. Э -э смотрите, э -э что касается электроинструмента, есть у нас такие вот вещи, как двигатель, да, вот ротор и статор в болгарках и так же самое и в дрелях, в перфораторах. Есть редукторная часть, есть электроника. Вот. И что касается вот внутренности конкретно вот двигателей, я вам покажу на примере, ну, например, вот болгарку взять, нашу самую популярную, большую профессиональную болгарку, Штарк АГ-2500, это 2,5 с киловаттная болгарка что есть какие особенности вот э, в двигателе? вот это вот э, представитель скажем так дешевого китайского э, бренда это то что на рынке может купить в принципе каждый но насколько долго оно будет работать тем все мы понимаем э, вот это представитель нашего бренда э, вот по, по качеству исполнения ротора здесь ротор абсолютно практически голый есть небольшая там какая-то заливочка но э, от пыли это не спасает самая большая проблема у болгарок у всех когда особенно шлипуются бетон. Это попадает пыль на обмотку якоря или статора и получается межвитковое замыкание. И при этом болгарка уже как бы ротор выходит из строя. А ротор и статор это самые дорогие вещи, собственно говоря, в болгарке. Это двигатели. Здесь ротор полностью покрыт лаком, и он армированный специальной нитью. Для чего нужна эта армированная нить? Во-первых, она защищает от пыли каким образом? Когда якорь вращается очень быстро, здесь в больших болгарах скорость вращения 6-7 тысяч оборотов в минуту. Когда быстро вращается, создается такой как бы экран, и он не дает пыли попадать. То есть лак обеспечивает свою защиту, как он то, что он скрыт лаком, а плюс еще армированная нить, она создает этот экран, и она выдувает эту пыль как бы обратно. Плюс бывает э, достаточно мощный э, э, кулер этой болгарки. Э, что касается вот еще статоров, э, статор тоже в свою очередь э, он покрыт лаком и запечен в печи. В дешевых болгарках он э, полностью голый. То есть вот медная обмотка, она полностью голая, она абсолютно э, нестойкая к пыли. Здесь же это я вам скажу, что за всю мою историю работы с э, брендом Stark проблем со статором практически никогда не было. Так же самое. Это абсолютно касается всех болгарок компаний, бренда Star. Также самые маленькие болгарки они полностью залиты якоря залиты лаком. Подшипники все, может быть, могут как бы на заводах, когда размещаются заказы, всегда можно удешевить продукцию методом как, какого-то какой-то дешевой начинки бренде э, смазка в смазку добавляет всякую непонятную если честно фигню э, которая становится в, после небольшого срока службы она становится очень такой э, густой и невязкой то есть она я бы сказал не то что помогает она даже наоборот делает хуже с инструменту э, у нас используется смазка на специальных парафиновых маслах которые были специально разработаны для таких вещей, и где смазка, в принципе, на протяжении всей, всего срока службы инструмента, она остается очень жидкой. Шестерин. Это есть порошковая сталь. Это дешевый вариант. Это когда просто из специального стального порошка делаются шестерни, они как бы клеятся. А есть сталь фрезерованная. То есть это настоящая, самая натуральная сталь, которая фрезеруется на специальных станках. Вот. Смазка. То есть вы видите, да, качество смазки здесь и качество смазки здесь. Также вот тот явный представитель дешевого бренда. Это вот, вот здесь явно можно заметить, и ну, может быть невооруженным глазом, что это фрезерованная сталь, а это порошковая сталь идет. То есть это просто-напросто склеено в форме, просто выливается в этой специальной форме, и все. А здесь это специальный станок ее фрезерует. Три 900-900 ваттная. здесь стоят три э, подшипника. Стоят, потому что многие ставят в этой редукторной части, ставят не подшипники, а просто такие переходнички, которые вылетают очень быстро две серии. Это хобби-серия и профи-серия. Э -э, качество исполнения как хобби-серии, как и профи-серии абсолютно одинаково. И 1 -1> одинаково. Разница да только да? в том, что... Э -э -э. Я, вернее, дойду чуть-чуть попозже к разнице, когда буду рассказывать про профи-серии. Здесь у нас есть э -э вот, представитель нашей профи-серии, э -э которую мы привезли в разрезе. Э -э здесь есть... Э -э ну, как бы в комплекте мы попробуем поварить им. Э -э в в, в чем преимущество вот профессиональной серии? Э -э вообще, что... всего бренда Штарка, но э, конкретно этой модели э, мы эту модель ввели, наверное, на рынок Украины еще где-то в 2010 году и мы не хотим ее менять по той простой причине, что она очень себя зарекомендовала на очень крутых <coughs> объектах. строительных. И э, в чем ее фишка? Во-первых, контроль качества проходит в четыре этапа. Когда она идет на конвейере, э, производится. Каждый сварочный аппарат проходит контроль качества. Это что свидетельствует вот эти вот, вот, четыре наклейки. Один контроль, один этап прошли. Одну, вторую, третью, четвертую наклеили. Потом это уже сварочный инвертор, это не трансформатор, это новая технология, когда вот технология одноплаточного идет. Вот это представитель другого дешевого бренда. В чем у него отличие? То, что у него идет двухплаточный, да, здесь одноплаточный. Но многие люди спрашивают, что одноплаточный в принципе не выгодно тем, что если что-то одно поменять, нужно менять всю плату. На самом деле это не так. Все зависит от качества самой платы за 6 лет продажи этого сморочного мерта ни одна плата не полетела ни одна это я могу вас зауверить поэтому э, э, в, даже если какой-то там конденсатор или что-то трансформатор или транзистор полетел э, это все меняется вставляется очень быстрый легкий доступ никаких нету проблем сама плата сделана из прочного стеклотекстолита она покрыта лаком и э, что в принципе она ей не страшна пыль и пайка здесь вся идет роботизированная, потому что есть в принципе заводы которые делают ручную пайку ручная пайка это не всегда хорошо потому что есть всегда человеческий фактор кто-то где-то допаял кто-то не допаял здесь идет все аккуратненько красивенько робот полностью все пропаивает контролирует чтобы все было четко Конденсаторы идут на 650 микрофарад, э, потому что многие ставят конденсаторы там на 400-до 500 микрофарад это максимум. Я больше не встречал. Это наша собственная была разработка, поэтому мы ставим 650 микрофарад, что в принципе позволяет этому сварочному инвертору работать в диапазоне э, сети от 160 вольт до 250 вольт. Абсолютно, абс да, абсолютно не реагирует ни на какие-то перепады стоит да термозащита два кулера которые создают э, турбированное туннельное охлаждение э, увеличенные радиаторы э, алюминиевые стоит термодатчик, который не позволит аппарату вернее когда он чувствует что он все-таки уже перегревается он его отключает поэтому здесь тоже бояться нет ничего за то что если он вдруг перегреется на отдельной плате вынесено, вынесено вся, все управление аппаратом, поэтому иногда бывает такое, что при очень частом использовании вот эти вот платы можно будет, ну э, если она там сгорела, например, ее можно абсолютно спокойно вытянуть, ставить другую и это никаких проблем не создает. Все запчасти у нас всегда есть в наличии. Э, тоже гарантия на него два года. Э, еще плюс у него то, что клеммы медные, 50-ки, во-первых, не маленькие, как здесь 25-ки, а идут 50-ки уже, клеммы широкие, ими гораздо приятнее варить. Они сразу же припаяны, прикручены в плату, потому что вот в таком варианте, в таком исполнении идут специальные мосты. В этих мостах, как правило, теряется где-то порядка 5-6% всего КПД сварочного аппарата процентов ПВ, это ]issemos. может работать... Такой, да? Да. Это то же самое. Это просто разобранный Вот. ПВ 60%, знаете, да, что такое ПВ 60%? Да, это когда все сварочные аппараты тестируются в режиме 10 минут. Угу. То есть из 10 минут 60% это 6 минут. То есть он беспрерывно может работать 6 минут, 4 минуты ему нужно давать на, на отдых. Потому что вот в этих максимум 40% это потолок. Здесь идет заявка, что у них медный э, провод стоит. Но на самом деле мы его перерезали, он оказался алюминий крашенный ей. Ну, собственно говоря, и по весу здесь медью даже не пахнет. Поэтому у нас в профессиональных сериях определенные идут медные кабеля. Они по весу чувствуются, и можно посмотреть, что это медь. Вот, поэтому здесь тоже никаких проблем который он, в принципе помогает увеличивать э, кабеля сварочные до 10 метров без особой потери мощности. Э, в хобби серии такого нету, э, поэтому там кабеля идут стандартные. Э, плюс кулеры идут два, два кулера у профи серии идут, чтобы больше охлаждения, потому что профи естественно, больше перегружается. Э, у хобби серии нету двух кулеров. Ну и конденсаторы у профи серии мы ставим 650 50 микрофарад, а у хобби серии 560 ставим. Это, собственно говоря, все отличия. По качеству исполнения абсолютно идентичны. Это один и тот же завод. Мы постоянно их контролируем, поэтому здесь проблем тоже никаких. Повышенная вибростойкость, усиленная рама, глушители, специальный искрохотящий глушитель, который дает шум в 97 дБ. В принципе, электростартер. А, да. электростартер. Большие генераторы комплектуются электростартером. У него есть также <гcem> <гcem> электронный мотосчетчик часов, и, на который показывает вольтаж, э герцы и моточасы показывают. У него три розетки, две на 16 ампер, одна усиленная на 32 ампера. Э вот. Однофазный. Однофазная, да. И также самое есть 12 вольтная розетка, которую можно там подзаряжать как-то аккумулятор. Да. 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 Давайте. просто провернули. Да, но опять же таки сделан на очень хорошем заводе и сделано абсолютно качественно все внутренности так как я и рассказывал и показывал то есть э, шнур тоже прорезиненный везде мы в штарке ставим прорезиненные шнуры не пластиковые которые делаются потом вырезкаются и Э, удобный вот э, шариковый здесь такой держатель идет... Нами порыгаете за То есть 2,7 э, джоуля, молоток идет, э, трехрежимный, сверло, молоток и сверло с молотком. Э, в комплекте идут э, набор буру в принципе сверло... Сменный я вы... патрон? Нет, сменного нет. Дима. Да, это ну, стандартный... стоп Я защелкну. Э, с реверсом тоже называют Все <связь> <Да. связь> он, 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 тоже бытового серия. Это 900 ватт, это даже больше мощнее. Это 950 ватт, это 900 ватт. просто, ну кому-то нравятся бочковые, <связь> У нас есть профессиональные перфораторы RH1110. Тоже профессиональный, там идет 3,7 джоуля. Поэтому там идет трехрежимный, здесь идет обычный двухрежимный. Просто многим нравится вот именно бочковой в доме, доме, чтобы было с двумя аккумуляторами, набор и быстрая зарядка до от 40 до часа, где-то 40 минут до часа заряжает полностью аккумулятор. Аккумулятор идет из 12 вольт и 14 вольтов 1,3 ампер, ампер, ампер часов, здесь идет 1,5 ампер часов. Хватает его где-то порядка тому ну, можно протянуть где-то 60 50 отверстий можно запросить.

Опять же таки, вся внутренность, она качественно, как я показывал, все остальное. Миксер, в принципе, ничего такого у него особенного нету, он просто достаточно большой ресурс, у него регулятор скорости есть, предохранитель, чтобы случайного нажатия не было. Венчик есть, у нас всегда есть венчики отдельно, продаются, если можно. Я очень часто встречал на стройках, на крупных стройках, когда ребята уже миксера не видно, что он красный свет, цветом уже, но он реально работает. Снимаются углы, можно проходить. Вот. Ну, то есть модель очень такая, те, кто делают это постоянно, то оно им экономит время, и это очень большой момент.